Всем привет, меня зовут Михаил, это мое первое видео. Я давно хотел снимать, но меня всегда что-то останавливало. Искал отговорки, боялся. Но сегодня я решил, что буду действовать. Давайте я расскажу немножко о себе. Мне 25 лет, работаю на заводе, есть жена и сын, 3 года. Жена тоже завела свой блог, и мы решили начать что-то новое. И мы поддерживаем друг друга. Попробую снимать разный контент и решил начать с вечерней уборки. Если вам не трудно, подпишитесь на мой канал и поставьте лайк.